из звезд, в покрове зарев мантии, и в наговоре темном вещих лун, в грозу и в бурю вышел нарастань ты, тринадцатый апостол и колдун. Текут в моей груди прибои шума, тепло да свет мечтательный и бледный, а полночь, как яга, твердит угрюмо о том, что жизнь пуста и люди бедны. Но лес шумит, побеги жизни полны, и сердце бьется горячо и скоро. Да вторя сердцу сумрачные волны поют наперебой под сводом бора. Далекие и томные русалки зовут на праздник жизни за туманы, рассветом голубым облив фиалки. Дымятся звезды, счастья талисманы, таинственная лилия лампадой цветет благоуханно и безгласно, и сердце переполнено отрадой. Да, жизнь как не горька, но все ж прекрасно. Пусть сон мой навсегда уплыл куда-то, пусть явь судьбы тлетворна и ничтожна, но жизнью, как росой, земля богата, и счастье под звездами возможно.